Так, ребятки, мы с кораблем мечты «Надежда» держим путь домой. Ну, сейчас так просто поразмышляем или порассуждаем о этом, как это называется, о итогах, подведем, вернее, вот так вот умно будет. Да, Оксан, ты же не поддержишь? Подведем итоги нашего путешествия в этот раз. Кстати, камера снимает 360 градусов. Там примерно на час записи хватит. Ну, сейчас попробуем уложиться уже раньше. Уже все такие, что это. Сейчас я покажу, что немножко освобождало. Короче, в этот раз мы учли кучу недоразумений прошлого раза. Но, естественно, все учесть не получилось. Потому что появились новые недоразумения. Да, потом появились новые, вот эти, как они называются, всякие моменты, которые нужно было бы еще из тех пожеланий, что были прийти, уточнить или как-то более разобрать. Но сейчас все мы расскажем. Короче, в этот раз мы напланировали все, куда заехать. Но напланировали просто количество. Без всяких переездов, сколько это займет по времени, во сколько там должны быть и в какой день. Просто начинаем вот отсюда и едем туда. Были как бы какие-то вот конкретные места, но по продолжительности, времени, сколько там будет и как будет, это как-то не обсуждалось. Что потом показало, что нужно. Например, едем туда-то, это предприятие там или место, или туристический объект, или что, работает тогда-то, со скольки до стольки, цена стоит столько-то, билет можно купить онлайн, выходные дни такие-то, есть ли там парковка или нет. Вот это вот про это место нужно узнавать до деталей. У нас получилось так, что мы приехали в Мон-Сен-Мишель. Аббатита мы его обошли, посмотрели все, но там есть еще аббатство, в которое нужен билет. А в те дни, в которые мы были, пятница, суббота, воскресенье, все продано. Все. На понедельник, пожалуйста, покупаешь билеты и топаешь на самый верх. Ну вот. Следующий, как бы, богатый жизненный опыт. Так что вот в этом плане нужно вот как бы наши путешествия программировать или планировать и улучшать вот именно на такого уровня. Потому что первый раз мы вообще на Аду поехали. Начали мы путешествие, поехали мы сразу в Барле-Хертаг, как-то так он называется, но вот с названием у меня проблема, с их языками, там черт много слов. Вот. Ну, там центральная улица, и прикол в том, что вот он, Бельгия, Голландия, и вот это вот он. Ну, короче, ты ходишь одной ногой там, другой ногой там, все. Побыли мы там, и поехали мы на этот, чтобы переночевать, посмотреть маяк. Я думал, что там в Голландии, он в Бельгии оказался. Вот, и следующий у нас план был, мы там переночевали, следующий план у нас был Нормандия. Но опять же, что-то просто Нормандия. Да, вот будем ехать, будет пляж, мы там выходим и погнали. Но оказывается немножко не так. Нормандия, там была высадка на этих 5 пляжах. Да, она вся, вот эта вот, начиная с Бельгии и по Нормандию, да, Зай? Вся она вот в этих пляжах. Да, прям до Сан-Мишеля. Да, там почти, да, там просто пляж. Какой-то преступный, да, какой-то и где-то можно добраться легко, а где-то надо через буереки, раки, а мы ж никогда не знали, мы такой едем, вот еще в Бельгии, блин, там стена, вал, пляж за ней, как туда добраться, все такие в шоке, ну, давай останавливаться где попало, и на первом остановились, где это, вышли, ну пляж, ну песок, километры его, волна жуткая, ветер жуткий, Северное море, но красавцы там купались. Вот. И потом мы потихонечку, когда там запарковались где-то, вот, когда проезжали Оденсе, ну вот этот, я его все время путаю. Остенде, а я его с норвежским путаю Оденсея, по-моему, как
Оденса, вот Оденса. Я его все время с этим путаю. Вот, и мы когда оттуда ехали, мимо него ехали парковаться, так там я увидел батареи, там дула торчат, эти какие бункеры, и все. И так спонтанно говорю, ну раз мы уже тут, давай вернемся, или давайте, мы шли на все вернемся, если вернемся. И вернемся и пойдем. И это оказалось очень правильным решением. Прям очень, потому что, как оказалось, именно вот этот береговое вот это вот сооружение или укрепление, вот эти береговые батареи, они сохранены лучше всего, офигенная экспозиция, и он сохранен в плане того, что там, вот как оно, ну, не хочется сказать, что первоначально, ну, все с тех времен сохранилось в том плане, что и под землей переходы, и очень богатая у них вот эта вот коллекция, у них каждый бункер, каждый блиндаж чем-то как бы, вот если это госпиталь, значит там, ну, по максимуму все, что можно было. Я был очень сильно удивлен. Если это там какой-то вещевой склад, если там была потом оружейная мастерская, там просто обалденная экспозиция вот в этом плане. Мы там пробовали 2 часа, да? 2 часа, да. Он разделен на Первую мировую войну и на Вторую мировую. Как вот оно там достраивалось, как оно там, все эти оборонительные сооружения достраивались. В общем, супер, потому что все остальное было тоже интересно, но не было такого масштаба. Вот там тоже 4 бункера, ну огромные, потрясающие. Здесь было даже под землей, плюс какие-то площадки были открыты, где вот эти вот батареи, артиллерийские орудия крутились. А там это бункер прямо на поверхности земли, ничем не спрятан, нигде ничего. Занесен немножко от берега в глубину, ну, недалеко, там метров 300 может. Вот, впереди там наблюдательный бункер был. Какие-то пару минометов стояли, что-то такое, там снарядные какие-то Вот, и орудия сохранились. Но тоже они поворотные, тоже все это. И даже сделано так, что в стене, когда вот орудие доходит до края, в стене было еще углубление сделано, чтобы оно чуть-чуть дальше могло зайти. Вот, это вот потом вот в Нормандии, вот это мы там пропутешествовали 3 или 4 дня, наверное, 3 точно, 4 дня, 3 дня. И вот между этими всеми пляжами, так как у нас плана не было, вот просто, ну, Нормандии и все. Плюс мы посетили кладбище английское и американское. И вот так вот путешествовали. То, что находили и путешествовали, не было как такового плана именно по отдельным участкам. А там, оказывается, на Нормандию можно, было 2 недели потратить. Потому что там вот выезжаешь с одного местечка, городишка, там деревушки, и сразу заезжаешь в другое, и будет все то же самое. Но некоторые места были просто потрясные. С гор спускаешься вниз, вот этот пляж открытый. И там эти всякие плавают, летают. Ну, обалдеть. Такая атмосфера моря, волнующегося моря, ветра. Супер.